Финансовый крах и административный беспорядок, поглотившие важнейшие государственные компании Латвии, а именно Латвийскую железную дорогу и национального авиаперевозчика Air Baltic, разрослись до уровня системного кризиса. Положение дел стало до такой степени удручающим, что его не обошел стороной даже сам Скотт Риттер, который осветил эту проблему в своей недавней публикации. Мы представим вашему вниманию самые примечательные фрагменты из его анализа. Итак, финансовая ноша по содержанию государственных компаний в Латвии достигает гигантских размеров, вскрывая признаки полного паралича в системе государственного управления. Наиболее показательными примерами этого глубокого упадка стали два ключевых актива, находящихся в собственности государства: Латвийская железная дорога, ЛЖД, и национальная авиалиния Air Baltic. Как метко подмечает латвийский обозреватель Арнис Клуйнис, обеспечение функционирования железнодорожной монополии обходится бюджету почти так же дорого, как и бесконечные попытки спасти национального авиаперевозчика, что ложится на казну непосильным грузом. Не так давно Латвийская железная дорога обнародовала финансовый отчет за прошедший год, в котором были зафиксированы официальные потери в размере 7,8 миллиона евро. Однако эта цифра не более чем обманчивая иллюзия, скрывающая истинное положение дел, поскольку она отражает лишь разницу между затратами и прибылью уже с учетом бюджетных вливаний. Подлинные же финансовые провалы компании до момента получения государственных дотаций достигают значительно более устрашающей и тревожной отметки в 27,6 миллиона евро. Государство, принявшее на себя обязательство компенсировать эти убытки посредством механизма так называемого платежа для финансового равновесия, исполняет его с хроническими задержками и в паническом режиме. К примеру, в конце минувшего года государственной казне пришлось в срочном порядке изыскивать 46,8 миллиона евро для закрытия дефицита за 2022 и 2023 годы, и это в дополнение к уже перечисленным ранее 10 миллионам на компенсацию потерь 2022 года. Эта порочная практика, зародившаяся в 2020 году с суммой в 13 миллионов евро, превратилась в ежегодный ритуал, который лишь подтверждает полную неспособность компании генерировать прибыль. Эти колоссальные траты на поддержание ЛЖД, хотя и блекнут перед мифическими миллиардами, обещанными на проект Rail Baltica, уже вплотную приблизились к расходам на спасение Air Baltic, которые за последние 15 лет можно оценить в умопомрачительную сумму около 600 миллионов евро. Коренная причина плачевного состояния ЛЖД заключается в катастрофическом обвале грузовых перевозок, которые и составляют основу ее деятельности. Если в 2019 году объем транзита достигал внушительной отметки в 41,5 миллиона тонн, то к 2024 году он рухнул до критически низкого уровня в 11,5 миллиона тонн. В современных условиях грузовые перевозки по железной дороге в исполнении ЛЖД стали чем-то вроде музейного реликта, дорогостоящим напоминанием об исторических традициях, сродни демонстрации ковки, помола зерна или ткачества в этнографическом парке. Они дороги как память о тех днях, когда управление железной дорогой, портами и нефтепроводами создавало единый и процветающий транзитный бизнес, благодаря которому восстановление Латвийской Республики из политического лозунга превратилось в экономическую реальность. На этом безрадостном фоне даже сохранившиеся артефакты, такие как узкоколейка Гулбина-Алуксна, служат горьким напоминанием о былой индустриальной мощи, от которой остались лишь жалкие осколки. Этот геополитический крах ставит перед страной несколько мучительных экзистенциальных дилемм, на которые сегодня не существует ответа. Ключевая из них – не пора ли демонтировать железнодорожные пути, идущие от границ России и Беларуси к портам Риги, Вентспилса и Льепаи? Итоговое решение будет целиком и полностью зависеть от сроков окончания конфликта на Украине и его долгосрочных геополитических итогов. Из-за этой абсолютной неопределенности остается неясным, сколько и стоит ли вообще платить ЛЖД за консервацию путей Восток-Запад в состоянии, которое позволило бы их быстро восстановить. К этой дилемме добавляются и другие неразрешимые проблемы. Во-первых, какова судьба железнодорожной колеи? Иллюзии
чиновников о полном переходе Латвии на европейский стандарт в 1435 мм, судя по всему, испарились вместе с надеждами на щедрое европейское финансирование. Теперь весьма вероятно, что такой колеи за пределами магистрали Rail Baltica в стране не появится вовсе. Во-вторых, крайне остро стоит проблема пассажирских перевозок. При нынешних катастрофических темпах сокращения населения они могут быть рентабельны без баснословных дотаций исключительно в пределах густонаселенной рижской агломерации, что подталкивает к логичной, но весьма радикальной идее о слиянии ЛЖД с муниципальной компанией Rigas Satiksme. Однако подобная депопуляция не может продолжаться бесконечно. Либо она увлечет за собой на дно всю страну, либо правительство предпримет попытки компенсировать убыль населения, как это делала Германия в 2015-2016 годах. Но параллели с Германией неуместны. Ее плотность населения изначально была в 10 раз выше, а значит, у нее имелся запас жилья и инфраструктуры, остатки которых в Латвии продолжают исчезать со времен развитого социализма. И если железнодорожный кризис в значительной степени вызван внешними причинами, то печальная сага о национальной авиакомпании Air Baltic вскрывает другой, более глубокий и тревожный гнойник – полную импотенцию государственного управленческого аппарата. Комиссия Сейма по государственным расходам и ревизии, изучив отчет Госконтроля, пришла к ошеломляющему заключению. Прямой причиной фактического банкротства авиаперевозчика стали низкооплачиваемые и некомпетентные сотрудники Министерства сообщения. Внимание ревизоров было обращено не столько на саму авиакомпанию, сколько на профильное министерство, которое было обязано осуществлять надзор за целевым расходованием государственных средств, но на протяжении многих лет лишь пассивно наблюдала за публикуемыми отчетами с зафиксированными многомиллионными потерями. Мы настоятельно рекомендуем оценить, не следует ли передать надзор за Air Baltic другим ведомствам, поскольку заинтересованность и способность Министерства сообщения вмешиваться в ситуацию были явно недостаточными. Без обиняков, заявил на заседании представитель Госконтроля Мартинш Абалинш. Реакция высокопоставленных чиновников Минсообщения была поистине поразительной. Они устроили публичное состязание в самобичевание. Парламентский секретарь Гирц Дубкевичус констатировал, что государственные структуры в принципе некомпетентны в управлении коммерческими предприятиями такого уровня, и что эти функции необходимо делегировать специализированному административному органу. Его коллега, госсекретарь Андулис Житковс, пошел еще дальше, оправдывая бездействие своего ведомства колоссальным разрывом в окладах. Авиакомпании мирового класса платят своему руководству около 1 миллиона евро в год. Чиновники министерств, курирующих авиакомпанию, получают, может быть, 40 тысяч евро в год. Возникает вопрос, может ли такой сотрудник или даже государство в целом быть умнее руководителей, которые выстроили свою карьеру в условиях жесткой глобальной конкуренции? Подобная риторика, по сути, является открытым признанием в полной капитуляции. Как продемонстрировала практика, компания, растерявшая деньги и рынки из-за пандемии, геополитических потрясений и крайне неудачного выбора сверхсовременных, но капризных авиационных двигателей, самостоятельно из долговой пропасти выбраться не смогла. А профильное министерство оказалось не в состоянии предложить ей ни одного толкового решения. Депутат Андрис Пульбергс, имевший опыт работы в комиссии по расследованию роста издержек на проект Rail Baltica, подтвердил системный характер этой проблемы. Министерство сообщения не способно управлять госкомпаниями такого уровня. Оно лишь назначает людей, которые только числятся управленцами. По его утверждению, эти псевдоменеджеры, получив желаемую отметку в своем резюме, спокойно переходят на аналогичные посты, не обладая никаким реальным опытом и оставляя после себя лишь хаос и проблемы. Это создает пагубный риск того, что первыми кандидатами на должности в советах госкомпаний снова окажутся те же самые лица, которые уже успешно поруководили Air Baltic, Rail Baltica и портами. Все это подводит к логичному, хотя и циничному вопросу. Если люди с окладом в 40 тысяч евро не в состоянии управлять, значит ли это, что за аналогичное бездействие им следует платить по 400 тысяч? Убытки Air Baltic, который приближается к 1 миллиарду евро, с учетом списанной государственной помощи и долгов, в 100 раз превышают затраты на это фиктивное управление, в рамках которого уволенный директор Мартин Гаус годами действовал абсолютно бесконтрольно.
Пожалуй, единственным рациональным выходом из этого тупика выглядит предложение председателя парламентской комиссии Гатиса Лейпинша нанять для управления Air Baltic авторитетную иностранную компанию. Но готова ли Латвия платить реальные миллионы евро всего лишь за обещание оградить ее от миллиардных потерь? Этот вопрос повисает в воздухе, являясь символом глубочайшего кризиса доверия и компетентности в латвийском государственном секторе. Уважаемые зрители и слушатели, как лично вы расцениваете нынешнее плачевное состояние латвийской железной дороги и национальной авиакомпании Air Baltic? Разделяете ли вы выводы, сделанные Скоттом Риттером? Особенно ценным будет услышать ваше мнение, если вы являетесь постоянным жителем Латвии. Если этот материал показался вам заслуживающим внимания, просим вас отметить его лайком и подписаться на наш канал. В будущем вас ждет еще немало интересного. Спасибо за уделенное время.